Посмотрим на наших гостей. Посмотрели все внимательно, чтобы не отвлекаться. Поздороваемся. Здравствуйте. Здравствуйте. Может быть, кому-то хочется потрогать, пообщаться с кем-нибудь? Да. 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 Ну, сходи поздоровайся, чтобы потом здесь не было желания. Вот Молодец, здравствуй. Готов? Еще с кем-то хочешь? Ну давай, конечно, я больше всех понравилось. Министр, за всех бы приветствовал, да? Как тебя зовут? готовы? Тогда присаживайтесь на стульчике. Ребята, у нас с вами сегодня необычное занятие. К нам в гости прилетела очень важная персона. А вот кто? Я вам загадаю загадку, а вы постарайтесь отгадать. Пушки на Готовы слушать? Эта птица всем знакома. Важно ходит. Возле дома Кар-кар-кар вдруг закричит И спокойно улетит Очень хитрая персона А зовут ее Ворона, ворона. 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 Да, но к нам в гости прилетела Не просто ворона Я думаю, что эта птица Ворона Вам всем уже давно знакома И вы ее наверное, наверняка Все очень-очень любите Не догадались кто это? Не Деда, нравится, Деда, кто? Ворона, ворона. Ворона. Что за ворона? Каркуша. И спокойной ночи мы лучше все смотрите? Да. да. И летела к нам Каркуша. Давайте поздороваемся с ней. Да. Что мы скажем? Здравствуй, Каркуша. Как и Вера поздороваться да. с Каркушей? От этого-то как-то ей сказала. Привет, ты сказала, да? Здравствуйте, Привет. ребята, кар-кар-кар! Я очень рада, что попала к вам в гости. Но я прилетела и что-то вам принесла. Что я принесла? Посмотрите, бумага. Что это? Шишка. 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 А как вы думаете, в с какого дерева это шишка? Из елки. Наверное, не из елки, да? С елки. С елки, да? Съели. Значит, это какая шишка. Еловая. Еловая шишка. Ребята, а я вам не просто так принесла шишку. Как вы думаете, где ели-то растут? В лесу. В лесу. Я вас приглашаю сегодня в лес на прогулку весенью. Вы готовы? Да. Да. Ребята, а как вы думаете, чтобы нам отправиться в лес на прогулку? Что нам надо с вами будет одеть? Шапку. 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 Штанишки. Штанишки. Сапоги. И обязательно сапоги. А можно в маленьках пойти в весенний лес? Нет. Нет? почему? Потому что мы промохнем. Промочим ножки. Правильно. Ну что, Отправляемся? Да. Тогда встаем у своих стульчиков и отправляемся вместе с корпушем по ровненькой дорожке, по ровненькой дорожке. Шагают наши ножки, шагают наши ножки. Через лужу прыг, через ямку скоро бух упали мы попали в ямку а где же наша ямка там в лесу в лес попали пришли в лес по дорожке и сразу и попали в грязь да вот так ну тогда присаживаемся на пенелочки сейчас в лесу мы с вами посидим присаживаемся посмотрите мы с вами попали в лес Какое время года у нас с вами? Зима. А зима. если внимательно посмотреть? Весна, да? весна. Осень. Так да, весна, зима или осень? Ну, осень. осень. Да, ну, весна. Любовь. Конечно же весна. Весна. А как Вот как Артем догадался, что весна? Весна. Потому что она уже Еще что? Лед. И, и Лед почему у нас лед бывает из Потому что он не растает. Когда становится холодно, да, лужи немножко подмерзают, замерзают, покрывается льдом. Да? Так, еще. Еще а, как а лужи. Снег тает, да, появляются лужи. Молодцы. Небо, посмотрите, становится, да, еще голубым. Но тут плазму начнется на лесу, всегда немножко темнее, да, из-за деревьев, чем у нас в городе. Если снег повсюду тает, день становится длиннее. Если все зазеленело и в полях звенит ручей, это со... если солнце светит ярче, если птицам не до сна, если стал теплее ветер, значит к нам пришла E yes, isso грачи. Посмотрите. Вот такие вот грачи. посмотрите, вот они прилетели. Смотрите, как их много грачей. Грачи похожи на нашу каркушу, да? Да. А чем они отличаются, если вот посмотреть, какой у них оперение у грачей? Черный. Черный. А клюв какой у него? Светлый. Светлый. А? Светлый. Светлый. светлый, да? Да. Ра, а, а, а у кукушек красный. У кукушек красный. Ну, да, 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 сказочный персонаж. А вы знаете, почему врачей назвали врачами? Потому ну, что они покерутые. черные. Я тебе расскажу. Грачей так назвали, потому что вы слушали, как они кричат. Гра, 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 гра. Поэтому их и назвали Грачи. Грачи к нам прилетают весной. И сразу же начинают вить себе гнезда, чтобы успеть отложить яички и высадить птенцов. Давайте попробуем с вами, как грач кричит. скажите мне, пожалуйста, вы же знаете, что у нашей карпуши, да, не только вот мы сейчас с вами построили врач на нее похож, а каких вы еще птиц знаете, которые на нее похожи? Ворона. Ворона. Ну вот она, ворона. А еще кто? Воробей. Воробей? Похож на ворону? Нет. Давайте он такую вот подсказочку повешаем. Ну, вспоминайте. Ворон. Ворон и галка. Конечно. Ребята. А мы же знаем, как наши птицы поют. Да? Какие дают звуки. Знаем, как они выглядят. И мы с вами знаем много птиц. А давайте мы нашей каркуше покажем, каких птиц мы знаем. Поиграем в игру? Да. Тогда слушайте внимательно. На столах лежат карточки. Вы сейчас, когда подойдете к столам, перевернете внимательно посмотрите. А я вам буду включать голоса птиц. Вы должны будете внимательно послушать и найти ту карточку с той птицы, которая издает этот звук. Готовы? Да. Тогда подходим к столам, не толкаемся. Переворачиваем карточки, старайтесь не перепутать их. Думаю, что не надо свечи. Давайте стоим. Синичка. Очень хорошо вытащим. Посмотрите я свои карточки. А у вас их там много. Смотрите, смотрите. Посмотрели? Готовы? Дядя... А вы готовы? Ну, я тоже такая же, как у тебя. А у меня совсем маленькая. А у меня большая. Вы готовы да. слушать? Тогда ушки навострили. Не торопитесь. У меня Вы внимательно слушайте. Ну? Ой, а это разве воробей? Смотри, кто-то внимательно рассматривает. Тук, Тук-тук, это дядька. Смотри, кто ждет. Вот воробьёшка. Готовы к следующему? Я Молодцы, я тут одни воробьи. Это грач. Дальше готовы слушать? это кто? Это не может пампочка. Кто это? Грась, который мы сейчас, да, услышали, как? как кричит грач. Давайте к середине стану. Так надо грать это. Комочка. Кричал-то кто? Грач или ворона? Грач. Грач. А почему ты тогда нам ворону предлагаешь? А Где твой грач? Вот, наверное, уже улетел. Да? Ну, давайте еще раз. А вы попробуйте догадаться, что же я увидела. Летит из-под снега зеленый росток. Он первый весенний студеный цветок. По снегу, по Давайте немножко сделаем полукруг вокруг мангерта. А вот вы пододвиньтесь так, чтобы было всем видно. Давайте сделаем большой кружок вокруг Мольберта. О, вот они, подснежники. Верочка далеко ушла. Ближайтесь. Посмотрите, какие красивые цветы подснежники. Скажите мне, пожалуйста, и горбушки. Какого, какого, цвета подснежник? Голубой. Есть внимательно. Белый, белый. Белый. Белые лепесточки. Ну да, они могут Чуть-чуть голубыми совсем, да? А какой формы у них лепесточки? Лепесточки, не стебелёчки. Лепестки у вот цветка. Какой формы? Белого. Это цвета белого. Мешочка. Мешочка. Вытянутый, продолговатый, да? Да. А вот листики какого цвета, стебелечки какого цвета. Зеленые. А посмотрите, какие необычные у него листики, да? Вытянутые, тоненькие, красивые. Прям нежные, нежные ага, цветочки. Похожие на огурчики, правильно. А скажите мне, пожалуйста, А вы знаете, почему подснежники называют именно подснежниками? А? Они под... они потому что снега. снег есть, да. Но, что, потому что снег есть, подснежниками называют, потому что они не боятся правильно мороза. И даже когда весной холодно, то подснежники, они не погибают и не замерзают, а продолжают дальше расти. И они не боятся снега, да? давайте присядем. Получите, вот эти снежники у нас. А что же у нас еще с вами происходит в весеннем лесу? Вот зимой мы с вами были в гостях, да? У белки, у кого еще? У зайца. какого зверя мы с вами зимой ну, никак не могли увидеть? Медведь. Почему мы его не могли увидеть? Потому что он боится а что он делает? Прячется, что ли, от нее? Да. Где? В берлоге. В берлоге. И что он там, трясется от страха? Нет. Боится а что он делает-то всю зиму? Я Медведь всю зиму спал в своей берлоге. А вот наступила весна, и медведи проснулись и вышли из своих берлог. Но медведицы... Из берлоги-то ребята вышли? Нет, нет, нет. Пока они спали, у них зимой родились медвежата. Вот такие вот маленькие. Маленькие медвежата, да, родились. И медведица Маленький. вышла уже из берлоги с медвежатами. У нее может быть один или два медвежонка. Два. Ну, вот у каждого по-разному. Хищники, правильно, они а хищники. Они защищают других животных. Других животных? Я снова предлагаю поиграть в игру. Готовы? Да. Играем в игру парочки. Я вам раздам карточки, на которых изображены животное взрослое и детеныши. А вам надо будет найти себе пару дружочков, чтобы у вас получилась дит... мама, да? И детеныш. И встать ко мне парочками. Раздаю? Я не вижу, кто у вас там, как, кому кто попадется. Находим дедя. Раз нет. у тебя ищи... нет, ищи, где твой ребенок. Ищи, где твоя девочка. Девчонок твой нет. где. Нет. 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 Это ленка. лисенок. Где лисица? Ищи, а у кого лисица? Белка нет. Ищ, Ищи, у ребят где-то есть? У нас одинаковая лисица. Нет, она же не одинаковая. А у так у тебя лисица, ленка. а это лисенок. Вы нашли парочку? Вспоминайте вот, название. У тебя разве лисенок? Это белка. и бельчонок? Ребята, у кого бельчонок? Вот он, бельчонок. Вот ваша парочка. А где львенок? Мама потеряла львенка. Не иди к маме. Иди сюда, мама ждет тебя. Тонечка, кого ищет? А Тоня ищет медведицу. У кого медведица? А где твой волчонок Даша? Ну, Ищи у, Это... у кого волчонок. Ростик, Это... у кого волчонок? У кого волчонок? У тебя? Это... А мама волчица, смотри, ищет. Это... Ну давайте парочками ко мне подходите. Так, где твоя парочка? Где девчонка опять потеряла мама белка? А я потеряла. Вот. Вот у тебя разве лисица? У тебя медведица, вот поищи своего медвежонка. Вон Тонечка стоит и плачет медвежонок. Плачет. Мама медведицу потеряла. Нашли? Все ребята нашли свою маму с детенышем. А там спряталась. Давайте тогда карточки. Ну, мама, мама спряталась? Не нашла ты? Ну-ка, мама белка. Убежала опять от девчонка. Да? А я Ну, ребята, нам, наверное, пора возвращаться в детский сад. Идем в детский сад. Да. А как уж нас проводит до группы? По ровненькой дорожке, по ровненькой дорожке. Шагают наши ножки. Шагают наши ножки. Через лужу прыгнул, через ямку скок бук упали. Куда же мы вернулись? В детский сад. Пришли обратно. Ребята, вам понравилась прогулка. А что вам понравилось больше всего? КК? Что понравилось делать тебе больше всего? Карточками играть? Да. Какими? Про кого? Вот. Это, это про птиц. А еще что понравилось? Кому что запомнилось? Про животных, про животных законов. А ты про Мишку что-нибудь запомнила? Да? Карторка, да? ребята. Мне там понравилось с вами путешествовать по лесу гулять. Да. Что я, пока вы гуляли, набрала вам полную корзинку шишек. шишек. Тут шишки самые-самые разные. И сосновые, и еловые, и даже есть кедровые. Что а нужно сказать? Спасибо. Паркуша, спасибо большое за шишки. А я так думаю, да, ребята, что мы с вами из этих шишек можем делать разные поелки. Можем делать шишки? А -а -а -а! Будем учиться. И пригласим нашу Карпушу на выставку наших поделок из шишек. Пригласим? Угу, да. Будем учиться с вами делать из шишек животных и птиц. Будем? Угу, Хотите? Да. Ну что, будем прощаться с карпушей? Да. Давайте. До свидания, свидания, свидания Каркуша. Спасибо. Держите корзиночку. За подарок. Да? Ну все, на этом наше занятие закончено. Мы карфушу проводим сейчас. Мы пошли передать. Давайте попрощаемся с нашими